Вітаю, друзі. Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова. І це щоденний аналіз подій з полковником збройних сил України Романом Світаном, Роман Григоровичу. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я. Росіяни атакують і наші мирні міста. Тільки цієї ночі було збито 50 безпілотників та одну авіаційну ракету. Ще 16 ворожих би локаційно втрачено повідомили у повітряних силах. Це ну знову ж таки також можна вважати, ну, от не розвідують Роман Григорович і до чогось готуються. Ну, такое количество это уже не разведка, то есть это уже масштабная атака, по скорее всего была атака, пытались, по крайней мере, достать наши нефтебазы, наши некоторые разведанные россиянами цели военные в том числе. Ну, две трети их отминусовали. Все-таки пропустили, ну, пару десятков пропустили, это, это большая проблема. Шакет, он же выносит 50 килограмм взрывчатки, может вынести серьезный, то есть вынести серьезный объект. Потому еще недостаточно у нас ПВО точно есть, это уже недостатки ПВО точно есть, это уже понятно. Увеличивать плотность ПВО однозначно надо, только мы ее можем увеличить за счет поставок наших партнеров. Вот сейчас объявили о том, что Германия нам передает а и очень хорошие машины. Аэрифтишки, патриоты должны подойти дополнительные. Ну и гепарды, то, то что в основном в основном передает Германия, Испания, Франция, Италия НП и страны скандинавского скандинавских стран. То есть по большому счету у нас есть надежда на то, что мы прикроемся, но однозначно россияне ну, найдут бреши. То есть надо быть аккуратным сейчас, предельно осторожным, особенно когда включаются механизмы воздушной тревоги. Вот э, неделю эту, э, до 25 до 26 числа, надо быть на, таком, на, на серьезном пределе по э, действиям. Причем э, правило двух стен – это сейчас такое себе, лучше уходить в подземелье. То есть э, лучше обозначиться по э, подвалам или, по крайней мере, по, по убежищем и лучше побегать. Вот лишний раз лучше пробежаться, не пересидеть там э, полчаса, час-два э, в э, таком серьезном убежище – чем испытывать судьбу. Вот ближайшую хотя бы неделю. Скажите, пожалуйста, а водии на Куршине, плюс, если в Москве, все это как эффект, как может вплинуть на имидж Путина? Ну, имидж у него уже, как, как у имидж, он допустил вторжение в Российскую Федерацию и никак на это не отреагировал. Они, вернее, они отреагировали, они уменьшили скорость прохождения Ютуба, там Сейчас наезжают на сигнал, на телеграм каналы и так далее и тому подобное. То есть перекрывают поток информации. Все, вот это вся реакция Путина. Ну, обозначился еще по некоторым объединениям: Курск, Брянск и Белгород поставил Лапина старшим, но ну, это еще то чудо. Потому я думаю, у нас такой серьезный ленд-лиз будет с техникой, с понтонной техникой, ну и так далее и тому подобное. Возьмем, возьмем там много чего. Он намного передал уже, ему надо героя Украины уже давать, а не звезду России. То есть, я думаю, здесь как раз проблем не будет. Именно по Куршине у нас, у Путина тоже, наверное, не будет. Почему? Потому что информационный поток сейчас полностью перекрыт у него проблемы с ближним окружением, все понимают, что король голый. Вот когда кто-то из ближних скажет, что король голый, вот тогда у него такие серьезные проблемы начнутся. Но понимание этих процессов уже пошло, потому что это одна из задач, кстати, нашей курской операции. Вы вот, зокрема, говорите так про ленд для нас и про на Курской области. Александр Сирский показал карту просування Збройных сил Украины в Курской области. Она сбегается с оценками многих аналитиков. Це що під контролем українських сил вже 93 населені пункти, і також є інформація про те, що Збройним силам України лишилося трохи більше двох кілометрів для створення котла під Курськом. Так, коли може закритися, закритися ось цей зашмар? Ну, давайте будемо точними не під Курском, это в районі Тькіна. Тьоткіна, Рильська, Суджа. То есть, це Курська область, так, да, но это по границею з Україною. Опять же, он оперативный, он уже как оперативный котел создан. Причем такой треугольник, если можно так сказать, одной из сторон этого треугольника является река Сейм. Да, через нее перебиты все три моста основные. Также, я вот почему говорю, ленд с понтонный. То есть они наводят понтонные переправы, мы их отминусовываем, и эти понтоны потом вылавливаем у себя юго-западные отлетки, но это уже Украина то есть этот уже оперативный котел готов, но ну, там ну может полторы ну две тысячи россиян там есть, но не уйдут, то есть уйдут как только возникнет большая проблема, как только наши войска начнут двигаться с двух сторон, со стороны Украины и со стороны дороги на Рыск, от Суджи, естественно они уйдут, сплавят, просто плывут уйдут через сеть 7 там метров сто, ну в среднем метров сто в принципе, его переплыть можно. Да, да, быстрая река, но все-таки мужики, я думаю, большая часть плавать могут. Без техники уйдут. Я же почему и говорю по поводу ленд -лиса. То есть вот ленд мы там возьмем, вопросов нет. А большого количества пленных вряд ли. Большое количество пленных уже сколько раз говорил, это только сейчас, на данный момент, можно взять в Приднестровье. Договариваться надо. С Санду, с Молдовой договариваться, решать эти вопросы пограничные в режиме там, пограничного инцидента, как угодно, разрешение. Но решить этот вопрос, там больше десятка тысяч пленных можно взять, россиян, которые служат в российской армии в Приднестровье. Естественно, там ФСБшники, менты местные, то есть там много можно насобирать, которых можно потом перебросить в Россию. Вряд ли они будут уходить в Молдову, потому что там могут кое-кому и пожизненное прилепить. А вот сдаться украинским вооруженным силам, а потом по обмену попасть в Россию, ну, я думаю, есть такой положительный момент. А потому посмотрим, как будет развиваться события, просто чтобы потом не разочаровываться, давайте не будем очаровывать. То есть вот этот котел, о котором все сейчас говорят, ну, он так мягко скажем, без больших для россиян последствий. Почему? Потому что все-таки 7 мы не пересечем. Да, сейчас там начинают работать наши ребята, и то есть дроны в большом количестве, но опять же взять в плен, ну несколько сотен точно, но не тысяч. Падували генерала Лапіна, Wall Street Journal, пише про те, що помилка Лапіна залишила прикордоння Курської області вразливим. Він за кілька місяців до наступу ЗСУ розпустив раду із захисту регіону, яка координувала дії військових та спецслужб під час наступу України. Росіяни залишилися без єдиного центру контролю. Чи можна говорити про те, що ну будуть вішати так все на, на цього генерала Лапіна? Да ні, ли. я ж говорю, що йому треба вже герої України давати такого рішення. От всі. решения, которые Лапин последние два года принимает, они идут в пользу Украины. Но это, естественно, вряд ли это по злому умыслу. Это либо по недомыслию, либо по СПДУ. Проблема у генералов российских – недомыслие СПДУ. А те, которые со злым умыслом, ну, это уже гуровцы, там, наверное, уже генералы гура, но служат, служат в российской армии, те же, естественно, эти задачи выполняют так, чтобы на них, как Штирлиц в свое время, железные кресты получал, та же самая картина наших городцы получают звезды героя в России, то есть выполняя определенные задачи, естественно, сбрасывая нам всю информацию, но они не попадают. Лапин не подходит для этой, для этой роли. Почему? Потому что раз на кого-то надо что-то вешать, надо признавать большие проблемы. Ну, имеется в виду, если в информационном потоке делать из кого-то бабу-ягу, чтобы все на него пальцем показывали. Значит, надо показать проблему. Так вот, Путин сейчас не хочет показывать проблему. Почему? Потому что там никого, кроме, кроме него самого, потому что что такое президент Верховной Главной Команды? Он же э, отвечает за безопасность границ. А раз у него границы э, вскрытые, это его проблема. Ни на кого он эту проблему не повесит. не повесит. Потому я думаю, они ее будут затирать с информационного поля максимально. Потом, когда выполнят определенные задачи на востоке страны нашей уже. Они перебросят туда несколько тысяч, десятков тысяч российских линейных частей для того, чтобы купировать эту эту проблему и попытаться выдавить наши войска за границы, восстановив территориальную целостность России. Ну, пока так это видится. И Путин на это рассчитывает. Он не просто так нарисовал дедлайн до 1 октября, решить эту, эту проблему. Ну, то есть он раз он обозначил саму проблему, он уже видит э, это время, то есть показал на это время, не будет ее решать на данный момент мощно, то есть нечем ее решать. А дальше он либо эту проблему сдвинет по времени, либо начнет решать ее заново, как вновь появившуюся. Ну, примерно так он последние лет 10-10. А створення угрупования войск Курск, Белгород и Брянск – это освещение от того, что как раз вот они всерьез разглядывают наши такие планы? Ну, они забыли, что они уже это, они уже это создавали. То есть, это север, они создали... севера. С севера, В север же входил три объединения – Курск, Брянск и э, Белгород. То есть это уже было, это не просто э, еще раз показали то же самое, это для того же, опять же, для информационного потока не более того. Хотя это уже говорит о том, что они видят уже войсковую операцию. То есть до этого, до принятия решения или повторного принятия решения по созданию трех объединений, это было еще пограничная операция, связанная, то есть управляя ФСБ и Росгвардией. А сейчас уже видно, что рассматривают как войсковую операцию. Значит, будут перебрасывать войска. А это нам тоже, в принципе, один из наших, одна из наших задач. Растянуть линию фронта, І в принципі винудять росіян підбросить сюди війська з Роман Григорович, Давайте поговоримо от з точки зору, де ми на наразі на так ми знаходимося. Мець на що видання Блумберг пише про те, що війна в Україні зайшла в куп, і що ЗСУ не можуть розпочати широкомасштабні контрнаступи щонайменше півроку. І, зокрема, так Блумберг посилається так і з посиланням на Пентагон. І що Російська Федерація також знаходиться у, у такому стані. Так Акурськ хіба не демонструє зовсім протилежне? Ну, звісно, це, це зовсім інший уровень ведення бойових дій. Я почому ще раз підчеркнув на стіль роботи главкома нашого роздержувати Росія. Розервить я зараз. Не исключаю возможности, что мы это, ладно, мы там в качестве сарказма, но он реально может отработать сейчас по тому же Приднестровью для того, чтобы раздергать внимание, носить, чтобы россияне носились с одного края на другой, растягивать внимание, к переброску усилий, финансов, систем контроля и так далее, и тому подобное, потом нанесет удар в таком месте, о котором никто даже не догадывается. Это тоже возможно, такой вариант. Потому, в ближай... я почему я говорю, что в ближайшую пару недель это будет видно, то есть еще эта тактика там, тысяч порезов, да, или сотен, как угодно это можно называть, причем на разных, на разных направлениях. Вряд ли это будут, наверное, какие-то удары там, в Африке или на Ближнем Востоке, в Сирии, хотя это тоже возможно по российским войскам. В Калининграде это возможно, ну, то есть удары, если это нужно будет, да, хоть на Дальнем Востоке, по большому счету в районе Владивостока, оттуда 155-я приползла. То есть, по большому счету, по, исходя из тех задач, которые стоят сейчас перед нами, нам как раз надо расширить географию боевых действий. Расширить, правильно, с одной стороны, правильно издание говорят, мы зашли в глухой угол, ну так он же ж не один, но ну, из него же можно выйти и создать еще уже глухие углы для россиян. И это как раз этим, и, и этим сейчас и занимается Сырский создает такие глухие углы. Вот один из глухих углов – это Курская операция. Что бы россияне не делали, для них это плохо. Если они ничего делать не будут, плохо, мы начнем расширяться. Если они туда перебросят войска с Восточного фронта, плохо, у них плотность войск уменьшится. Если они начнут говорить об этой, об этой проблеме, плохо для них, потому что информационный поток создает давление. Если они не будут говорить этой, об этой проблеме, а проблема ж никуда не делась, значит будем идти дальше выдавливать их. То есть вот такие глухие углы для россиян как раз и идет, идет создание этих углов, глухих углов. То есть нас еще, нам еще, мы еще удивимся по некоторым по такого рода позициям. Просто видно, куда это все едет. Потому здесь тут называется можно уже быть таким по полным оптимистом. По этому вопросу вышли мы из этих проблем, которые у нас были весной, связанные опять же с кем? С Байденом, с Бернсом, с Салливаном. Это же горки эти американские, это же они устроили вместе с Трампом. Ну, понимая, как можно, допустим, влиять на республиканцев, это торможение на передачном вооружении создал Байден они создали, они знают, как это делать. И там десятки лет сидят на распасовках этих политических. А им просто подыграли или они грамотно сыграли на противоречиях высказываниях того же Трампа. И все. И мы не получили полгода вооружений. Вот это был действительно тяжелый такой тяжелый момент, но он решен. Причем решен он, я так понимаю, за счет еще вмешательства британцев. Британская корона, ну, она приняла такое серьезное участие в решении этого, этой проблемы для нас. Большое спасибо им. Да, они не засвечивают это свое участие, но мы прекрасно это понимаем, потому еще раз спасибо за такого рода действия. И дальше корона британская, Великобритания нам очень сильно помогает. І виразного броду починає розвідувати і заканчувані посредством операціонно в Україні декриміналізували дезертирство та самовільне залишення частини, якщо військовослужбовець це вперше. Його звільнятимуть від відповідальності, якщо він добровільно повернеться на службу. У третій штурмовій бригаді говорять про небезпеку через цей новий закон. Жорін сказав, що все СЗ... Читання десерпірство реальна проблема для командирів. Романе Григоровичу, ви говорили в наших ефірах неодноразово про те, що армія наша наразі схожа так на концтабір. Також так, от як ви вважаєте, ну тобто, шкода та користь від цього закону, як тут вірно, ваша точка зору? Концлагерь у нас это наше государство Украина, Потому что после того как поставили конституцию на паузу, ограничив те права граждан, которые нельзя было ни в коем случае ограничивать. Это получился концлагерь, а армия это у нас карцер в концлагере. Причем этот карцер очень жесткий и уголовные статьи, которые на данный момент работают и которые не дают возможности людям, которые могли бы выполнять боевые задачи, профессионалам, не дают. Почему? Потому что профи прекрасно понимают, что с такими законами будешь постоянно виноват и в конце концов либо убьют, либо посадят. Потому профи в армию не сильно торопятся на данный момент. Надо саму парадигму построение профессиональной армии менять, пока она у нас не профессиональная, даже не любительская. То есть это из-под палки собранное большое количество людей, которые ну, по не мотивированные, часть из них не профпригодные, а естественно не мотивированный, не профпригодный человек не будет воевать. Он будет искать либо какие-то лазейки, либо пойдет на прямое нарушение закона. Причем самое интересное, что как раз в СДЧ попадают в том числе и профессионалы, которые понимают, что командира, которого, которого принудительно поставили в строй, этот командир не может выполнять свои задачи и просто в конце концов приведет к катастрофе в подразделении. И тогда уходят, понимая, чем это может закончиться. Профессионалы могут просчитывать ситуации. И сейчас у нас в СЗЧ десятки тысяч военнослужащих начинают немотивированных и заканчивая такими серьезными профи. Снять, ну, нужно снять эту проблему, снять полностью, убрать уголовное преследование как таковое. Механизмов воздействия и механизмов управления достаточно было до введения таких драконовских законов. Не надо было их вводить ни в коем случае. Потому что из-под палки никто воевать не будет. Это нереальные вещи. Потому правильный ход однозначно был этой Верховной Рады. То есть тех, кто был генератором этой идеи его вот, снятия. Мы, кстати, неоднократно с, этим, с вами об этом говорили. То есть зачем надо в этом смысле декриминализовать, просто механизм возврата немножко, ну, я бы сказал, некорректный. Нельзя возвращать военнослужащего, заставлять его возвращаться в ту часть, которую он покинул. Дело в том, что раз он ее покинул, значит, на это были серьезные веские причины, раз он пошел на уголовное преступление, он туда не вернет. Надо создавать какое-то единое окно, по возврату из зачешников это может быть что угодно ну сейчас много разных этих окон придумают то есть это может быть в составе ТЦК, в составе МВД СБУ то есть тоже не неплохо было бы или там напрямую допустим в МВД но вернее в ВСУ где-то в Министерстве обороны по возврату мы можем вернуть обратно десятки тысяч серьезных профессионалов которые не хотят воевать в тех частях, которые они оставят. Они воевали в других частях, но в тех, которые не оставят, воевать они не будут. И потому поставить строй, вернуть и снять это давление, по крайней мере, как минимум, это только начало. Это вот еще раз повторюсь, большое спасибо Верховной Раде, что они хотя бы начать это начало начали. Единственное, надо продолжать, надо декримили... декриминализовать эти статьи уголовные, по крайней мере, то есть уменьшить давление, выстроить отношения в армии. Ну, не надо же придумывать колесо. Зачем? Возьмите, как это поляки сделали, ну, срисуйте с американской, с американской армией, начиная от договора и заканчивая тем же уголовным преследованием, вот весь этот процесс. И поверьте, процесс пойдет, потому что там уже десятки лет. Работает как часы. Поляки сделали, они просто на польский язык перевели с американских уставов и работает очень хорошо. поэтому не надо придумывать колесо, надо просто пойти по этому пути. Вот Рада пошла. Причем за этим надо еще двигать и декриминализацию гражданского уголовного кодекса в том числе. Ну имеется в виду уголовного кодекса как такового, не включая там военные статьи. У нас перебор. По уголовным статьям. Просто перебор. Причем те, которых надо было бы расстреливать, допустим, за ту же коррупцию, их, их отпускают. А те, которые там за 2-3-5 тысяч гривен где-то что-то натворили, тех могут посадить на, на года. И это как раз такая распадник коррупции только уже правоохранительной системы. Эти, эти процессы надо однозначно начинать, но я думаю уже не с этой власти. Они, они этого не поймут. Маріурович традиційно триблі запитання для вас підготувала. Скажіть, будь ласка, якщо Азербайджан приймуть до БРІКСУ, це негативний сигнал для України? Ну звісно, просто Азербайджан вже определяється. Причому не тільки Азербайджан, Повірте, за ним определяється Турція за Азербайджаном стоїть Турція. В тому числі Ердогана просто так але такі рішення не прийме без Ердогана. Значить, ми зараз бачимо... ну, уже это движение, это ж Восток дело тонкое называется, то есть Турция, Азербайджан, и их тянет в эту сторону, ближе к Китаю. Так не так это может быть даже к России как таковой, я думаю, это все-таки ближе к Китаю. Китайцы закинули ласса на Азербайджан и на Турцию в том числе. А, естественно, Россия здесь в качестве вот этого ласса и используется что сказать, ничего хорошего точно нет. Надо сейчас проводить эту грань, вот кто бы что не говорил, но нам четко надо проводить грань между белым и черным. У нас не должно быть серого. Вот не должно быть серого. Нельзя сейчас контачить с руководством Алиева. Ну, вот нельзя. Это, это надо сразу забор ставить и уводить. Та же самая картина сейчас. Встречаем моди. Летит это чудо. В послане, посланец, передаст путинский, который что-то там от Путина передаст нашему руководству. Так вот нельзя его близко подпускать в Украине. Это он все, он уже на черной стороне, он там. И опять же, а Индия где? Что не в Брик? Ну, то есть та же самая картина. То есть Бразилия, Россия, Индия, Китай – это основные, но ну, а там дальше Южная Африка и там несколько еще стран, включая и Арабские Эмираты. Египет, по-моему, там туда уже, уже туда прискакали много кто потому от них надо однозначно отгораживаться, это, это наши враги, прямые или непрямые, тайные, явные, но это наши враги, которые помогают России, прямо или косвенно помогают убивать Украину, потому, ну, что сказать, потеряли мы Азербайджан, ну, опять же, восток дело тонкое, после того, как пройдут определенные мероприятия по Российской Федерации, я думаю, Азербайджанцы с турками вернутся как-то уже на правильный путь. Но на данный момент нам надо от них морозиться однозначно, посмотрите все. И оптимально, опять же, оптимально это просто выводить из-под влияния этого направления. Азербайджанское, иранские товары, фирмы, турецкие, кстати, в том числе, также китайские, ну не говоря уже российских, там российских, индийских их надо, от них надо морозиться и ставить такой серьезный заслон, чтобы им тоже было понятно. А мы форпост Европы с точки зрения Востока, то есть в этом смысле. И по нам будут тоже равняться как минимум половина европейских государств. Это, это этим надо пользоваться, этот вопрос надо решать и подымать. а не носиться, как наши канцелярские крысы носятся с юанями, с... Рупиями, с чем они еще там не носились только еще, с тугриками только не носились. Хорошо, Молд... Молд... эти страны, Монголия, не, не включилась в Бельгию. Ворог не так тактику энергетического террора у этой зимы? Ну, почему а менять? Конечно, нет. Он будет пытаться добраться до наших энергетических установок, а нам надо их прикрывать и причем прикрывать разными уровнями. То есть основной, основной уровень – это создавать серьезную сетку генераций, оторванных от основных поставок, то есть рассредотачивать генерацию, до сих пор этим толком никто не занимается. Украинское суспільство может потрапить в пастку, ожидая швидкого закінчення войны? Ну, оно уже раз попало. Мы же в 2019 году видели, какая это была каково это был капкан. Собирались перед вторжением, нас отправляли на шашлыки. Все что прекрасно понимают. То есть это был реальный капкан. Я не думаю, что второй раз еще украинское общество в такой капкан попадет при ведении боевых действий. Управлять страной должны военные. Это оптимальный вариант. Пока не закончатся боевые действия, пока не будет Уничтожена российская армия, не восстановлена территориальная целостность. исполнительной властью должны в исполнительную власть должны заходить военные. Это, это вот оптимал. Да это не то что оптимал, это единственный выход. И если украинское общество не заставит политиков заводить военных в исполнительную власть, для власти для этого же не надо выбор, то есть не надо там раскачивать политическую лодку. Для этого она просто снимать умеровых канцелярских крыс шмыгалей и вся всю остальную всю остальную братью снимать и ставить военных которые разбираются по этим направлениям поверьте у военных есть достаточное количество толковых специалистов которые по каждому виду направления разбираются лучше чем эти все шмыгали сумеров. Роман Гегоровичу щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді, за детальний аналіз подій, за те, що ви щоденно переділяєте свій час нашим глядачам та ділитеся своїми знаннями та порадами. Друзі, я також хочу подякувати за увагу і вам. Я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі вже завтра в ефірі. Роман Григорович, буде вас чекати. Дякую. До свидання.